Так, всім доброго дня, уже день, дуже жарко. Вживаємо воду, по можливості займаємося спортом, не вживаємо спиртних, не палимо, не робимо ставки, ставки це зло. Йде зараз этот Омбоудон. Э, Сьогодні мужські матчі буде Джокович, по-моему, он сейчас уведу. Умбаудон. Умбаудон. Вчера это Соболенко проиграла. Проиграла девочки с какой-то российской фамилией. Ну, но... Алькарас, Фриц. Наверное, первый сет возьмет Алькарас, у него уже брейк. Ну, Алькарас хорош, универсал. <coughs> у него там Ферреро был. Помню, это Карлос Смоя. Ну, те универсалы и этот же Надаль. Я не знаю, что они едят. По 150 лет играть каждый день. А в 17-10 будет Синер Джокович. Буду болеть за Синера. Ян Синер. Италия это наши партнеры, друзья. А сербы, да, ну, такое. Так, я что-то начал готовить. Типа, обзор хочу сделать маленький. Шахтер Донец Ильвес вчера. Главный посыл мой, это мои впечатления от нового Шахтера. Как то есть старый Новый год, так есть это старый новый Шахтер под руководством этого бородача. Ну, я, знаете, есть там много людей, там начинают... Если бы мне надо было для как войска, вот, то есть у меня поставили задачу разобрать какого-то игрока, я бы вам рассказал не хуже и бойскаута. Но ну, так как я сейчас не работаю на клубы и не занимаюсь профессионально, я скажу общую картину. Шахтер Донецк в этом новом формате, от этого бюльбюлягуи, ну, говнище полное, честно говорю. Это такие, это такие новые... Я вот сегодня КДК слушал, но я вот, как, как начну это хвалить, то, то аж хочется всраться. Что, что вы там побачили нового в этом шахтере? Мои общие впечатления, они играли с колхозниками какими-то, лесорубами, либо снайперами, либо хоккеистами, которые предсезонки готовятся к сезону хоккейному. Это, это просто полная жопа. Узнал из плюсов, там есть такой команде Попович, и оказывается у него папа был хороший игрок, открыл его данные папы, папа выиграл Европу молодежную, со Советский Союз играл. Потом стал призером Союза, по-моему, за Спартак московский даже, да. Потом уехал в Финляндию, и этот Попович, он с Нижнего Новгорода, стал легендой. Он три или четыре раза признавался лучшим игроком Финляндии. Ну, так как он в Советском Союзе попал на уровне сборной, то, говорит, об высочайшем уровне чудака. Раньше в Союзе пробиться туда наверх, это было крайне трудно. Общее впечатление никакое. И самое страшное, это селекция шахтер. Они нам побед. Я помню шахтер, когда вот эти Иоанна Бруна, Матузалем, Бернард играли. Э, вот эти Марики, и потом Хюшманы, опорники. По бровке бегал раз вон раз. Э, э, на воротах этот, по-моему, Ваштука, не, не штука. кто-то другой. Вот это шахтер был. Вот это что я не, я не старею, я просто опытным человеком становлюсь. Вчера играла говно, гомоно, понабирали. Вот эти всякие Алеса Сантане, Куане Елиасе, Кемен Лопес де Маседа, Педро Диомина Дасива и Невертон. Они играли с колхозниками. Во-первых, они какие-то дегенеративно такие маленькие, слабенькие. Во-вторых, хочется пройти этого Паукина, Какаокина. А почему только одни бразильцы? Что нету других игроков? Почему вы не работаете на рынке Колумбии? Почему вы не работаете на рынке Африки? Вам надо в команду 2-3 африканца, таких пацана, которые голодные, которые... Я от когда своему игроку первому в Зарю приехал, давал 10 тысяч долларов подъемных или 15 то у него руки, а не у него руки трусились. Он когда их увидел, у него руки вот так трусились неделю. Эти приезжают не, за, не замотивированные, разбавлены. мало того, они дрыщи, малые такие доходяги. Даже там и сжаться на ни одного не видно и рядом. Вот как и работал металлист этого Ярославского. Но они же со всей, у них и африканцы, у них все играли, и аргентинцы, и бразильцы. Они весь мир на круг сюда, <coughs> И команда толковая была. Жора Судаков это плинтус, ниже плинтуса. Если уровень плинтуса, то ниже плинтуса. Я не знаю, кому они его будут продавать. Эти все... Единственное, мне этот конопля понравился, чуть сразу, слава богу, его начали выпускать. Он же не захотел продлевать контракт с шахтером, его держали на банях, набили. Вот этот наша центральная пара, Бондарь и вот этот второй капитан, ну, этот Бондаренко, э, ну, ему надо как-то ли физухи добавить, он как мямля, он техничный мямля, поле не видит. Судакова не продадут в следующем году в Верходнепровское Динамо, если такой клуб зарегистрируется. Это очень смешные деньги. Ну я хочу пред, ну, предсказать, э, если они выйдут в групповой турнир Лиги Европы, я не знаю, кто там следующий их э, соперник, <coughs> шахтера, то у них будет крах. Да. Но если они выйдут в группу, это будет величайшее достижение. Эта команда говно-говно и говнятина. Да. Их там хвалят, сейчас вот это, вот это футбол 2-4, два лизоблюда. один в очках, другой еще какой-то там. И ой, они такие хорошие, и вот і так вот, и вот так вот, и вот так вот. У них нет ничего вообще. Я вопрос хочу сейчас проделить у этих Палкина и Какаокиных. Это срывно, ну, не сырна, ты ж, ты ж толковый игрок, ты с Хорватии, ну, игрок премиум класса был. Что ты покупаешь туда? Я понимаю, война. Ну, африканцы нормальные поедут к вам. Попылесосьте рынок Африки, попылесосьте рынок Марокко, Алжира. Позанимайтесь нормально. Понавозили вот этих... Это пляжники, это пляжный футбол, это ми, мини-футбол, минька. Перспективы у этого шахтера ноль. А я ж по старинке вел, их искал э, э, квалификация Лиги чемпионов. А смотрю, вчера куча команд играла, а шахтера нет. Думаю, а что такое? Что, что не шахтера? А оказывается, что... Ну, оказывается, что они же это... Э, они все. Они в Лиге Европы. Они уже... Это же какой позор. Они уже начинают с, с, квалификации колхозной в Лиге Европы. Да. А все, через два года шахтер будет играть в квалификации Лиги Конференции. Да. И самое страшное, что если раньше у Шахтера была классная селекция, да, этот наш олимпийский чемпион Чередник занимался селекцией Шахтера, ну и не только, то сейчас там просто днище. Такое стало, вот у Киева дно, а эти такие же самые становятся. Бабло тратят, одну и тоже ж не маленькое. 12-15 миллионов, 12-15, ну кого вы навозили? Фернандине там не видно вообще. Вильяна вот это, ну, раньше, раньше Вильяна, Фернандине привозили. По матчам, которые были во вторник в этом, в Лиге Чемпионов, Иберия пролетела Мальма, ну, клубный футбол в Грузии какой-то он не взлетает. Динамо Тбилиси это 80-х годов. Я не знаю, когда он еще такое будет. <coughs> Олимпия Кайрат по одному. Ну это такое, что самое интересное. 9 числа были матчи. Жаль, Грис. Какой-то Хамрун Мальтийский выиграл. Я так вижу ярко пока в этих матчах это ФКСБ, который в том году неплохо Ну, это Румына. 3-1 Интер. Какой-то Сандоры выиграли. Лудогорец обыграл Динамо Минск 1-0. Но будет еще ответ. И, и так, в принципе, ничего. И тогда же Динамо Киев тоже через тур начнут играть. Я не знаю, там Жадина, Жадгерис на них выходит. То тоже еще горе такое. Если они квалифицируются в Лигу Чемпионов в Динамо Киев, то они будут просто герои Украины. Да. Но там ни команды нету, ни селекции. Суркисы окончательно угробили. Они два человека, которые не разбираются в селекции. У них там динамовские сердца, ну да, динамились. Да. И тоже там Шапаренко, на которого цены не было. Все без цены, только никому нафиг не надо. Ну а так, в принципе, все. Я извиняюсь, что критикую, но мои прогнозы сбываются. Я скажу, что Мудрик ноль, ну и он действительно ноль, он 100 миллионов не стоил, это афера была. Сейчас попадет на пенальти, на судебные, как муту с Челсе, и будет жить с долгом миллионов 50 долларов. И Добик сейчас штангу тягает, и там на, к нему на замену едет Чудак, э купили они с АПЛ нападающего скандинава. Зря они Шамуродова отдали, ну дурачки. И Долбик посидит на бане и тоже куда-то свалит какой-то эспаньол. Не какой-то эспаньол, а хиспаньол. Я еще наверное, хиспаньол. Ну а так, в принципе, все. Я извиняюсь за свой французский, но другой ничего не скажешь. Шахтера перспектив в Европе никаких. Селекция провалена, игроки говно, игра говно.